Сегодня в ремонте вот такой большой красавец, 2-метровый красный атлант. Модель холодильника. Причина обращения: не охлаждает холодильное отделение. На индикации горят соответствующие знаки. А поломки далее. В ремонте вот такой вот красный красавец атлант. Вышел из строя вентилятор. Этого не охлаждает холодильную камеру. Сейчас заменю вентилятор. Дальше все будет нормально работать.